Всем огромный привет, ребята! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня нас с вами ждет удивительное путешествие, собственно, как всегда. Rock of Cashel, скала Кашел или скала Святого Патрика, кому как нравится. Это невероятное место, старинный полуразрушенный замок. Ну и по традиции немного окунемся в историю. Еще в V веке вождь одного из ирландских кланов основал на этих землях свое укрепление, которое позже превратилось в то, что мы видим сейчас. Также известно, что в том же V веке святой Патрик прибыл сюда, чтобы обратить здешнего короля в христианство. Постепенно замок расстраивался. Его владельцы сменяли друг друга до 1101 года, когда правитель из династии О'Брайенов решил подарить его церкви. Он сделал это, чтобы заполучить доверие и поддержку народа. Позже это стало поместьем епископов. Строительство прекратилось в 13 столетии, и практически все, что сохранилось до сегодняшних дней, было построено в то время. Сейчас ирландцы воспринимают замок как символ жестокости англичан, так как во время английской революции в 1647 году замок вместе с самим городом Кашел был разграблен захватчиками. 3000 местных жителей погибло, духовные святыни были уничтожены. В 21 столетии замок открыли для посетителей. И, кстати, он является кандидатом на включение в список всемирного наследия ЮНЕСКО в Ирландии. В общем, впечатляет. Ну что, мы уже посмотрели этот замок. Он мне очень-очень-очень понравился, но, к сожалению, у нас было очень мало времени там, и было безумно холодно, потому что замок находится на горе, и там реально такие морозные ветра, и нам даже рассказали историю, что из-за этого там никто так и не смог нормально жить, потому что там всегда холодно. Но в целом мне безумно понравилось, потому что это старая постройка, и она хранит в себе историю. Я такие места обожаю, и ты действительно ходишь и чувствуешь просто вот это все. Но, я же говорю, было очень-очень мало времени у нас, поэтому мы не смогли нормально посмотреть. Потом мы отправились в город Килкенни. Это самый маленький город Ирландии и по размерам, и по населению. Город, в принципе, типичный ирландский, но он поспокойнее, чем все остальные. Здесь меньше туристов. Хорошая погода, наконец-то. А сейчас у меня здесь есть 4 часа. С ирландского его название переводится как «Церковь Каника». Каник – это выдающийся ученый-монах, который когда-то основал монастырь, центр которого был перенесен в Килкенни. Главной достопримечательностью города является одноименный замок, который расположен на берегу реки Нор. И хотя он был построен еще в 1192 году, замок очень хорошо сохранился и к тому же постоянно реконструируется. Именно поэтому он меня абсолютно не зацепил. Внутри выглядит как обычный музей, да и снаружи тоже. Нет ощущения чего-то старинного, волшебного, особенно по сравнению со скалой Кашел. Боже, я как будто сглазила, сказала вам, что ветра нет, и резко начались такие порывы нереальные. Мне аж стало страшно, потому что столбы фонарные зашатались. И я вижу какую-то очень красивую церковь, или я даже не уверена, что это церковь, больше похожа на какой-то замок. Мне страшно выходить на улицу. Посмотрите, что там творится. Фонарные столбы шатаются. Вы понимаете?
скажите мне, откуда дождь? Надо мной белое облако, солнышко светит, птички поют, все прекрасно. Что за бред?